Программа «Мир» в эфире. Мы продолжаем рассказывать о самых интересных и значимых зарубежных событиях прошедшей недели. Меня зовут Сергей Корняков. Здравствуйте. Смотрите в следующие 30 минут. Западное оружие пополняет запасы Украины. Москва пытается реализовать вторую фазу военных действий. В конфликт тем временем может быть втянута еще одна страна. Все главные заявления и события вокруг Украины в выпуске. Рекордный рост цен на энергоресурсы, газовое эмбарго Запада привело к небывалой инфляции. Разовьется ли ситуация до энерговойны и как передел газового рынка отразится на странах, разбиралась Дана Нушан. Свобода слова в понимании Илона Маска. Каким будет и как заговорит многомиллионный твиттер после смены владельца. Мнение экспертов. Сегодня 67-й день войны на территории Украины. Мирные переговоры не приносят никаких результатов. Российская армия все еще не взяла под контроль Донбасс. Официальный Киев продолжает заявлять об обстрелах городов и гражданских зданий. На этой неделе американский Конгресс окончательно одобрил закон о ленд-лизе для Украины. Он значительно упростит процедуру поставки вооружения. Такая же упрощенная схема экспорта военной техники действовала во время Второй мировой войны. Это позволяло Вашингтону делать поставки своим союзникам без каких-либо бюрократических процедур. Речь идет о вооружениях, транспортных средствах, продовольствии и медикаментах. Закон вступит в силу после того, как его подпишет президент США Джо Байден. Пока бушует война в Украине, каждая минута имеет значение. Пришло время. Эти решительные действия могут повлиять на разницу между спасенными и потерянными жизнями. Отмечу, на этой неделе в четверг немецкий парламент также проголосовал за поставку тяжелых вооружений Украине. В постановлении, принятом голосами 586 депутатов, Бундестаг призвал правительство ФРГ продолжить и по возможности ускорить поставку Украине необходимой ей техники и при этом расширить передачу тяжелых и сложных систем вооружений. В то же время подчеркивается, что это не должно привести к подрыву обороноспособности самой Германии. Против инициативы проголосовали 100 парламентариев. Тем временем в российском Минобороне заявили об уничтожении склада с западным оружием на территории Украины. Кроме того, ведомство опубликовало кадры запуска крылатых ракет с дизельной подводной лодки в Черном море. Ранее официальная Москва заявляла, что вправе считать законной целью транспорт США и НАТО с оружием, если он следует по украинской территории. Оперативно-тактическая и армейская авиация ВКС России за ночь поражены 59 военных объектов Украины. Высокоточными ракетами большой дальности морского базирования «Калибр» на территории Запорожского алюминиевого комбината уничтожены ангары с крупной партией иностранного оружия и боеприпасов, поставленных США и европейскими странами для украинских войск. Примечательно, что во время одного из ракетных обстрелов Киева с визитом в украинской столице находился генеральный секретарь ООН Антонио Гутерриш. Об этом сообщил советник главы Офиса президента Зеленского Михаил Подоляк. Генсек посетил города Бородянка и Буча в Киевской области. Он призвал к прекращению огня и восстановлению мира в Украине. На совместной пресс-конференции с Владимиром Зеленским Гутерриш заявил, что ООН расширяет свою гуманитарную помощь, включая денежные средства, продукты питания и медикаменты. А посещая разрушенные в результате бомбардировок населенные пункты, генеральный секретарь во время общения с прессой рассказал, как представил свою семью в одном из домов, разрушенных снарядами. Я представляю свою семью в одном из этих домов. Я вижу, как мои внучки в панике убегают, а часть семьи, в конце концов, погибла. На этой неделе произошло серьезное обострение ситуации в Приднестровье. Это пророссийский анклав Молдовы, граничащий с территорией Украины. В течение 48 часов в Приднестровье произошла серия взрывов и обстрелов, в результате которых пострадало здание Министерства госбезопасности и выведены из строя вышки радиотелецентра. В МВД самопровозглашенной республики уточнили, что из строя выведены две самые мощные антенны. Официальный Кишинев рассматривает произошедшее как намеренную провокацию. Президент Молдовы Майя Санду созвала Высший совет безопасности страны. Эскалация в Приднестровье совпала с заявлением
замкомандующего войсками Центрального военного округа России генерала Рустама Миникаева. 22 апреля он объявил, что Россия вступила во вторую фазу военных действий, цель которой не только установление полного контроля над Донбассом, но и захват всего юга Украины. То, что произошло за последние сутки в районе Приднестровья, это эскалация напряженности. За несколько недель в области было несколько сообщений о заложенных бомбах в школах и медицинских учреждениях. Затем последовали вчерашние взрывы в так называемом Приднестровском министерстве государственной безопасности, инцидент на Тираспольском аэродроме и взрыв на радиомачте в Маяке. Мы осуждаем любые провокации или попытки вовлечь Молдову в действия, которые могут угрожать миру в стране. Кишинев настаивает на поиске мирного решения конфликта в Приднестровье. Тем временем власти самопровозглашенной республики ужесточили меры безопасности на пограничных контрольно-пропускных пунктах и заявили, что с Украины велась стрельба по селу, в котором находился склад боеприпасов. В сообщении МВД Приднестровья говорится, что ночью было обнаружено несколько беспилотников, пролетевших над одним из населенных пунктов, и что они прибыли с территории Украины. Несмотря на осторожность в риторике и действиях официального Кишинева, политологи говорят о возможном вовлечении Молдовы в российско-украинский конфликт. С чего начались события в Приднестровье и как решается вопрос в материале Дамира Абуова? Приднестровье, хоть и маленький, но стратегически важный регион в Восточной Европе. Еще с конца 18 века Российская империя активно заселяла территорию на левом берегу Днестра для защиты своей юго-западной границы. А после 1945 года там оставался большой контингент Красной армии и склады с оружием на случай новой войны. Шли годы, боевой арсенал никуда из Приднестровья не делся, регулярные советские войска сменили российские миротворцы. Российская Федерация является важным партнером, посредником и гарантом наших отношений с Молдовой. Я как президент и как народ Приднестровья, мы не разделяем миротворцев от группы войск Российской Федерации, которые расквартированы именно в Приднестровье. На протяжении всего своего существования Приднестровская Молдавская Республика остается непризнанным государством. Страны, входящие в ООН, считают эти земли частью Молдовы. Живут здесь не больше 500 000 человек. По данным последней переписи, почти 30% населения русские. Затем по численности идут молдаване и украинцы. Соответственно, в число официальных входят 3 языка. Конфликт вокруг государственного языка и сохранения СССР между молдавскими властями и первыми лицами современного Приднестровья вспыхнул еще в конце 80-х годов, незадолго до распада Союза, и перерос в боевые действия в 1992-м. Вооруженное противостояние, длившееся 6 месяцев, завершилось подписанием перемирия и замораживанием войны. Я не могу более рассматривать законно, подчеркиваю, законно избранного президента Молдовы Снегура как президента. Да, избран законно, на волне эйфории. Удивительно, но приднестровский конфликт в последующие десятилетия стал самым спокойным и бескровным на постсоветском пространстве. В ПМР по сей день живут со своим флагом, гербом и гимном. Тирасполь значится столицей. Однако между ним и Кишиневым остаются проблемные точки. Власти Молдовы при поддержке Запада добиваются утилизации старых боеприпасов и полного вывода российских миротворцев, но пока безуспешно. Сидели вот так на скамеечке, она как бы бахнула раз, второй, третий, а мы испугались и побежали туда. А потом уже стал народ прибегать, и видим вот это все несчастье. Я сижу вся дрожу, уже лекарство выпила. Последние события дали повод задуматься о начале разморозки немного забытого конфликта. Молдова не планирует блокировать регион Приднестровья. Мы по-прежнему открыты для продолжения диалога, чтобы решить конфликт в регионе путем переговоров, который даст всем нам шанс на мирную и благополучную жизнь. Руководство Молдовы занимается разного рода спекуляциями, инсинуациями, организовало мощную экономическую блокаду, воспользовавшись закрытием границы с Украиной. И, конечно, в этих условиях нужно думать о том, как окончательно и абсолютно цивилизованно, демократическим методом урегулировать наши отношения.
На территории Молдовы есть еще один регион, живущий по своим законам – Гагаузия, объявившая о независимости в 1990 году. Однако, в отличие от Приднестровья, здесь удалось избежать кровопролития. Под давлением Турции, поддерживающей тюркоязычных гагаузов, Кишинев принял закон об особом правовом статусе автономии. Можно ли решить приднестровскую проблему по гагаузскому варианту – вопрос. В нынешней геополитической ситуации многое зависит от исхода российско-украинского кризиса. Дамир Абув специально для программы «Мир». Россия и Беларусь строят союзное государство на новых принципах, и в этот союз будут готовы войти и другие страны бывшего СССР. С таким громким заявлением на днях выступил президент Беларуси Александр Лукашенко. Сказал он об этом в ходе встречи в Минске с губернатором Воронежской области России. Рассуждая о связях России и Беларуси, Лукашенко назвал страны, цитата, «практически одним целым в производстве и экономике». Договор о союзном государстве между партнерами был подписан еще 23 года назад и в течение этих лет дополнялся в пользу большей экономической, политической и культурной интеграции. В Москве и Минске не раз объясняли, что суть договора не в объединении, а в широком сотрудничестве в многочисленных сферах. К слову, эта линия партнерства развивалась сугубо между Россией и Беларусью и не касалась ранее соседних государств. Однако с начала 2022 года Лукашенко уже во второй раз говорит о присоединении к Союзу других стран. Так, в феврале белорусский президент заявил о возможности присоединения к договору Армении, комментируя фразой «стране», цитата, «деваться некуда». Тогда же Лукашенко впервые сказал, что в союзное государство могут войти также Казахстан, Украина, Туркменистан, Узбекистан и Таджикистан. После этого, напомню, посла Беларуси в Армении вызвали в МИД страны. Ранее, отвечая на вопросы журналистов, министр иностранных дел России Сергей Лавров заявил, что Москва не собирается, цитата, «зазывать Казахстан присоединиться к союзному государству». В случае же обращения самих стран Союз готов рассмотреть заявки в законном порядке. О том, что у Казахстана нет планов присоединиться к союзному государству России и Беларуси, ранее заявлял президент Касым-Жомарт Токаев. В интервью к газете «Комсомольская правда» он отметил, что Казахстан активно сотрудничает с этими странами в двустороннем формате, а также в рамках ЕАЭС, ОДКБ и СНГ. Поэтому в планах только дальнейшее развитие сотрудничества в рамках упомянутых организаций. «Газпром» полностью приостановил поставки газа Польше и Болгарии. Государства покупали около 8% от всего экспорта российского газа в европейские страны. На этом фоне в Европе на 20% взлетели цены на это топливо. С 1 апреля Россия выставила требование проводить платежи за газ в рублях. Вслед за прекращением поставок в Болгарию и Польшу Москва пригрозила, что перекроет кран и другим странам, если те откажутся выполнять ее требования. В Еврокомиссии, в свою очередь, пригрозили, что к странам, которые согласятся на условия России, будут применены санкции. О начале газовой войны в репортаже из Москвы Даны Нуржан. Полная эмбарго на поставки газа из России приведет к серьезному энергетическому кризису в Европе. Сейчас Евросоюз все еще зависим от российского сырья. При этом деньги, которые покупатели платят за газ, переводя их на счета западных банков, могут быть заморожены самими европейцами или американцами в рамках новых санкций. Сейчас ни «Газпром», ни «Газпромбанк» не находятся под блокирующими санкциями ни Евросоюза, ни США. Но потенциально это может произойти уже в скором времени в рамках 6-го пакета ограничений. Именно поэтому Россия предложила новый способ расчетов в рублях на счета российского банка. Деньги на счетах западных контрагентов в российских банках и в российских рублях, в общем-то, станут таким весомым инструментом для снижения санкционного противостояния, потому что блокировка российских финансовых ресурсов и Центрального банка, и коммерческих компаний на Западе может, скажем так, потенциально спровоцировать блокировку рублевых средств на счетах западных компаний в российских банках. Согласно предложенной Москвой схеме, покупатели из так называемых недружественных России стран должны переводить оплату в валюте не напрямую «Газпрому», а «Газпромбанку». Для этого им откроют валютные и рублевые счета. Получив доллары или евро, банк продаст их на бирже и переведет на рублевый счет, после чего деньги поступят «Газпрому».
очень много внимания этому уделяется на политическом уровне. Хотя с технической точки зрения, с точки зрения экономики меняется очень мало. Это техническая сторона вопроса. Она никак не влияет по большому счету ни на долгосрочные контракты, ни на объемы поставок, ни на какую-то привлекательность рубля с точки зрения иностранцев. Страны Большой Семерки – США, Канада, Великобритания, Германия, Италия, Франция и Япония – отказались покупать сырье по новой схеме. В Еврокомиссии заявили, что компании, которые подчинятся требованию России, столкнутся с санкциями со стороны Евросоюза, поскольку, по их мнению, это станет нарушением санкционного режима, введенного против России. Само требование оплачивать газ в рублях глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен назвала шантажом. Nous pensions que nous avions donné des orientations suffisamment claires. Мы были ясны и честны, когда отвечали и в первый раз на этот вопрос, и отвечаем сейчас, говоря, что оплата в два счета нелегальна. И это подтверждают наши юристы в юридических терминах предельно ясно. Европейские страны оказались перед трудной дилеммой. С одной стороны, реальный риск остаться без российского газа. С другой стороны, угроза санкций со стороны Еврокомиссии. В целом, Европа по политическим причинам собирается снижать зависимость от российского газа. В краткосрочной перспективе Россия не потеряет валютной выручки за счет высоких цен на газ, но лишится объемов поставок и стабильных гарантированных рынков сбыта. Был принят план Европейской комиссии, который называется Repower Europe, который предусматривает, что в этом году произойдет снижение покупок российского газа на 2/3, а к 2030 году произойдет полный отказ от покупок российского газа. Мы думаем, что вот план этого года он не реализуем, потому что заместить такие объемы газа невозможно сейчас, но к 2030 году, конечно же, есть альтернативы. Так, например, Польша рассчитывает заместить эти объемы за счет увеличения закупок норвежского газа по газопроводу Baltic Pipe. У страны также есть запасы в подземных хранилищах, которые позволят продержаться несколько месяцев. Не исключено, что Польша будет закупать российский газ реверсом из Германии, то есть часть газа, который проходит транзитом через Польшу в Германию, будет возвращаться обратно. Конечно, если Германия согласится платить по новой схеме. Если ситуация затянется и, соответственно, по какому-то сценарию негативному пойдут все отношения, то европейский рынок, конечно же, будет гораздо более уязвим с точки зрения вот общей ситуации экономической, да и бытовой тоже, да. А Россия просто перестанет получать те доходы и, соответственно, вынуждена будет либо разворачивать в будущем, да, опять же, одномоментно это не произойдет, эти потоки там на восток, допустим, в Китай, увеличивать потребление газа внутри России, может быть, на сопредельные рынки, опять же, Казахстан. Но технически переориентация рынка сбыта для России в среднесрочной перспективе невозможна. В Китай Россия поставляет газ из месторождения в Якутии по трубопроводу «Сила Сибири». Переговоры о его строительстве шли около 10 лет. На проектную мощность он выйдет к 2026 году. А газ, который идет в Европу, добывается на Ямале. По существующим трубопроводам он не может быть перенаправлен в Китай. Под эту задачу было запланировано строительство нового газопровода «Сила Сибири-2». Но это пока лишь проект. Министерство экономики России прогнозирует спад добычи газа на 17% в этом году и на такой же объем в следующем. В консервативном варианте снижение экспорта российского трубопроводного газа может достичь 20%. Сейчас ключевым для России является достижение новых договоренностей с Китаем и создание других маршрутов, которые в долгосрочной перспективе могут заместить потерю европейских покупателей. Глобальный передел газового рынка перешел в активную фазу, а его игроки готовы использовать любые и дорогостоящие инструменты для защиты не столько своих экономических позиций, сколько политических взглядов. Дана Нуржан, Шахзод Гамиров, Россия. Специально для программы «Мир». На неделе случилось еще одно знаковое событие. Официальный визит президента Турции Реджепа Таyyипа Эрдогана в Саудовскую Аравию. В СМИ встречу назвали новой эрой двусторонних отношений Анкары и Эр-Рияда. Дело в том, что это первый за 5 лет визит Эрдогана в Саудовскую Аравию с момента, когда в Стамбуле пропал журналист Джамаль Хашогги, критиковавший политику наследного принца Мухаммеда бин Салмана. Турецкие следователи пришли к выводу, что Хашогги был убит в консульстве королевства при участии 15 агентов спецслужб, а его тело расчленили и уничтожили. С
тех пор отношения между странами заметно охладели. Инцидент негативно отразился на экономических связях, привел к снижению товарооборота. Теперь же Анкара намерена расширить сотрудничество в сферах обороны и финансов. Последний аспект может оказаться особенно важным в свете продолжающегося экономического кризиса Турции, рекордной инфляции и падения курса нацвалюты. Страны намерены сотрудничать в здравоохранении, энергетике, оборонной промышленности, финансах и борьбе с терроризмом в регионе. Популярная среди звезд, бизнесменов и политиков платформа Twitter теперь в руках Илона Маска. Покупка обошлась американцу во внушительные $44 миллиарда. В своем письме председателю совета директоров соцсети Маск отметил, что мотивацией для сделки стала вера в потенциал Твиттера. Бизнесмен считает, это будущая платформа для свободы слова. Что ждет социальную сеть в будущем, разбиралась Вероника Боярова. Что будет с Твиттером? Главный вопрос пользователей платформы, которая теперь на 100% принадлежит американскому бизнесмену Илону Маску. Свои предложения о покупке предприниматель направлял сервису несколько раз. Их отвергали, но в итоге бизнесмен настоял на своем и приобрел соцсеть за $44 миллиарда. Илон Маск может значительно улучшить Твиттер. В последнее время платформа была неэффективной, но это рискованный шаг, ведь непонятно, какую прибыль получит Маск, учитывая то, сколько миллиардов он потратил. С другой стороны, даже в случае финансового провала Илон Маск не останется без денег. Он один из богатейших людей на планете. Журнал Forbes оценивает его состояние в $273 миллиарда. С именем Маска связаны несколько компаний, в том числе Tesla и SpaceX. При этом акции компании по производству электромобилей за последнюю неделю упали. Что же касается новоприобретенного Твиттера, то здесь у Маска уже есть план. Бизнесмен не раз говорил о том, что недоволен политикой цензуры платформы и намерен это изменить. Я думаю, что те из нас, кто следит за модерацией контента, много раз слышали, что платформы заявляют о том, что хотят быть независимыми от свободы слова. Но это не значит отсутствие проверки контента. Пользователи не должны публиковать все, что взбредет им в голову. Солидарны с экспертами и политики. Пресс-секретарь Белого дома Джен Псаки, отвечая на вопросы журналистов, подчеркнула, в администрации президента считают, что технологические платформы должны нести ответственность за любой причиненный ими вред. Социальные сети не должны быть площадкой для дезинформации и местом разжигания ненависти. В ЕС отметили, что будь то автомобили или социальные сети, любая компания, работающая в Европе, должна соблюдать установленные правила. Меня беспокоит, будет ли это свобода слова или это просто нежелание нести ответственность за те вещи, которые Маск произносит. Ранее он много раз вел себя по-детски и высказывался в Твиттере в формате, который я считаю неприемлемым. Илон Маск сам активный пользователь Твиттера. У него почти 90 миллионов фолловеров. Миллиардер неоднократно оказывался в центре внимания мировых СМИ из-за своих громких и порой неоднозначных публикаций. Маск через Твиттер вызывал Владимира Путина на дуэль и спорил с Рамзаном Кадыровым. Но самое обсуждаемое заочное противостояние у владельца SpaceX было с главой Роскосмоса Дмитрием Рогозиным, который сделал свой профиль закрытым сразу после покупки Твиттера Илоном Маском. В России сервис микроблогов признан экстремистским. Вероника Боярова специально для программы «Мир». Пока мир рассуждает о гранях свободы в Твиттере, в Афганистане вводят новые запреты на использование соцсетей. Под запрет талибов в этот раз попал ТикТок. Приложение вводит в заблуждение молодое поколение, говорится в заявлении представителя запрещенного в Казахстане движения. Вместе с популярным приложением под ограничение талибов попала одна из компьютерных игр, по той же причине разлагающее действие на молодежь. Новость выглядит комичной, учитывая, что у тысяч молодых афганцев нет ни смартфонов, ни возможности выйти в интернет. Последствия гуманитарного кризиса губительны. От голода только в этом году, по данным Human Rights Watch, умерло больше 13 тысяч детей. Также из последних запретов талибов негативную международную и внутриафганскую реакцию вызвало решение не допускать до занятий в школах девочек старше 6 класса. Новый учебный год в Афганистане начался 23 марта, и за парты в школах сели только мальчики и девочки младших классов. Таким был мир на этой неделе. Увидимся в следующее воскресенье.